Ну что, Станиславич, ты стал не на ту дорожку, ты не с тем связался. Это не твой путь, не твоя дорога. Поймаешь? Вот. Твоя дорога туда, на облака. Вот. Вот. Будете знать, как со мной связываться. Понятно вам? Вы не туда пришли, не с тем связались, на ту дорожку и на тот путь вы встали. Понятно вам? Вот так с вами, так будет. Передай остальным, что так будет с каждым, кто сюда сунется. Понятно?